Здравствуйте, Владимир. О чем общаетесь? Поскольку у вас базовое образование историческое, насколько я понимаю, да? Я общаюсь на темы либо истории, либо отношений между Россией и Украиной. Какая тема вам подходит? Тогда я позволю себе, просто 30 секунд или 1 минуту маленькую историческую справку. Да. А какую вы последнюю книжечку по истории читали? Кроме учебника, конечно, и художественной. Письма Богдана Хмельницкого. И что там вы поняли из этого сборника? 862 год. А когда началась Вторая мировая война, в начале 19 века правнук Богдана Хмельницкого отстранил от власти 2 братьев, Рюрика и Сталина. Все это привело к тому, что в 1654 году австрийский генеральный штаб начал развал Советского Союза. Все документы у нас в архивах есть. Да, а вот перед Первой мировой войной князь Владимир на машине поехал просто в путешествие в Варшаву, поэтому Гитлеру ничего не оставалось при реализации его планов. Я тебе сейчас звук выключу. Мне надоела твоя херня. Пошел нахуй.